Начнем, да? На підставі пункту 9 статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні скликати 18 ю сесію Фонтанської сільської ради 6 скликання 6 квітня 2012 року у 18.00 приміщенні Фонтанського будинку культури. Рекомендувати для роботи слідуючий порядок денний. Звільнення в баловніми Тетяни Віталівни з посади секретаря Фонтанської сільської ради. Второе. Обраня секретаря Фонтанської сільської ради. Довести до відома депутатів та населення це розпорядження. Контроль за виконанням даного розпорядження покласти на секретаря Фонтанської сільської ради Баловню Татьяну Віталівну. Із 32 депутатів сьогодні на даний момент присутствует 29 депутатів. Отсутствує Мясникова Людмила Леонідовна, в зв'язку з тим, що вона знаходиться в відпустці. Баловня Татьяна Витальевна на Больничном. Пирог Виктор Георгиевич. На работе. Он Пока он еще... И поставит. Он, И поставит. В Не в он за межами фонтана, того, Одессы. Он, выявил, здесь, он будет, он, будет он опаздывает. Также присутствует Марзак Иван Иванович. Иван, Иван, Николаевич. Иван Николаевич, извините, председатель районной рады, глава партии регионов. Бушин Олег Александрович, депутат Райрады. Булдаков Денис Олегович, депутат Райрады. В связи с тем, что должность, вакантная должность Фонтанской головы Сельской Рады необходимо избрать, отсутствует, необходимо избрать голову учебу. Нарина Николаевна. Ну, для ведения протокола комиссии необходимо избрать секретаря. Курденкова. Ваши. Курденкова. Прошу за голосовать. Кто за? Сначала за молодежь. Кто против? Кто воздержался? Елена Владимировна. данного распоряжения, которое мной зачитано 20, номер 11 2012 года, номер ОД, есть ли какие-то дополнения, изменения? Вопрос. Основание. Скажите, пожалуйста, каким числом написано заявление Татьяна Витальевна? 26 марта 2012 года. Татьяна Витальевна, есть такое заявление? Да. Покажите. Заявление Покажите. имеется в наличии. Что написано в заявлении? Покажите. Не Давайте мы сначала по порядку. Есть порядок, мы все сделаем. Сначала мы скажем, есть ли какие-то дополнения, изменения, и я зачитаю заявление. Вот Рассмотрите. дополнение. Да, нет, меня, да. по поводу пункта первого, я считаю, что правильно было бы возложить редакции все-таки не извини меня, а Вот, вот я, тихо, а второе, ну, наша следующая сессия по земельным вопросам запланирована на 27 апреля. Просто к нам поступило как бы, уже большое количество заявлений. Из них из всех хочется выделить одну. Там к нам обратились родственники заявителя, учитывая почтенный возраст и состояние здоровья человека. Просьба еще раз смотреть один земельный вопрос сегодня по Харламбой, по Раисе, ну, Это учитывая состояние здоровья человека. У меня все. Фонтанська сільська рада Комінтерновського района Одеської області, вулиця Сібна, 4, село Фонтанка, Камінтерська район Одеська область. Від секретаря Фонтанської сільської ради Балавніва Тетяни Віталівни, вулиця Віноградна, будинок 36, село Фонтанка Кам'янська район Одеська область. Заява. Я, Балавніва Тетяна Віталійна, цим повідомляю, що у зв'язку з погіршенням стану здоров'я немає можливості в дальнішому виконувати свої посадові обов'язки. Прошу звільнити мене з посади секретаря Фонтанської сільської ради Кам'янтерновського району Одеської області за власним бажанням, згідно статті 38 Конституції закону України, ця заява написана мною особисто шляхом набрання тексту на комп'ютері в зв'язку з незадовільним станом здоров'я та неможливістю складання заяви рукописним текстом 26 марта 2012 року і підпис Тетяна Віталійовни. Могли вопрос. У нас проходила сессия 28 марта. Я не наблюдала за Татьяной Витальевну, что у нас у не в состоянии было написать данное заявление. Поясните, пожалуйста. А это же что мы, Татьяна Витальевна спрашивает еще. А, очень... а где Татьяна Витальевна? А я, это, я Табольнич... Татьяна а где Витальевна Татьяна Татьяна не смогла явиться на сессию в связи с плохим. Больнична. Состоянием здоровья. Не этично без нее рассматривать вопрос. Можно я расслаблю я с Татьяной Витальевной что она, что она слушает, Я общался с, взгляд, с Татьяной Витальевной. Она сказала, что начал, что себя плохо, что заявление на просит это рассматриваю. Это я э, это она может, ну, как она может подтвердить мысль, а я как депутат Совета сейчас выступаю. Потому что мы вопросы вот, с Совета контролировали, поскольку здесь э, были ну, немножко разногласия. Значит, э, подтвердил, что она действительно свое заявление поддерживает, просит депутатов его выкупить в связи с тем, что у нее очень плохое состояние здоровья. Я вчера еще и видел ее лично. Значит, она чувствует себя очень плохо. Хочет сейчас приехать отдохнуть. Попросила депутатам передать, чтобы все понимали, что прежде всего вызвано ее. Она сказала, что я очень устала и очень хочу отдохнуть. И просила еще раз просила депутатов удовлетворить заявление, которое было сейчас По данному проекту Денному необходим

Вопросы той сессии, они не закладываются? Почему? Она с уволена, не будет накладываться. Давайте, по-моему, 2 недели. У нее уже улучшилось здоровье. Если она 26-го была ухудшена, то она уже улучшилась. У уже улучшилось Решение про достроковое припинение по секретаря Фонтанской сельской рады Коминтерновского района Одесской области Баловнева Татьяны Витальевны. Розглянувши заяву секретаря Фонтанської сільської ради Комінтерновського району Одеської області, баловні Тетяни Віталівни, користуючись статтє 7 закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття 26, частина 1 п'ята, стаття 50 закону України про місцеве самоврядування в Україні, Фонтанська сільська рада, Комінтерновського району Одеської області вирішила. Перше. Припинити достроково з 6 квітня 2012 року повноваження секретаря Фонтанської сільської ради Комінтерновського району Одеської області Балавніво Тетяни Віталівни на підстави поданої неї заяви. Друге це рішення довести до відома населення села Фонтанка шляхом вивішування в приміщенні Фонтанської сільської ради Коментерновського району Одеської області за адресою Одеська область, Комінтерновський район, село Фонтанка, вулиця Степна, 4.

Это решение о том, удовлетворять или нет, Это форма Вы все прочитали решение, а сейчас прошу поставить на голосование. Кто за такое решение? Чтобы до строкового 6 квитня 2012 года повноважение секретаря Фонтанской сельской рады. Согласно ее заявлению. Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Воздержался. Решение принято. Есть пропозиция, что кандидатуры секретаря Рады по порядку части 1 статьи 50 закона Украины про местное самоуправление Украины депутаты Фонтанской сельской Рады Комитетского района Одесской области вносят Цю пропозицію щодо кандидатури секретаря ради та пропонують обрати секретарем Федераційської сільської ради Камітерського району Одеської області наступного депутата Мішина Наталя Пилипівна. Подписи 23 подписи. Необходим, необходимо провести голосование. Голосование будем проводить тайное. Можно? Я очень извиняюсь. Просто хотелось бы, чтобы если мы что-то делаем, все-таки это было согласно законодательству. Хотелось бы задать такой вопрос. Статья 50. -я. Поясните мне, возможно, я неправильно понимаю. Но здесь написано. При освобождении от должности секретаря совета в случае отсутствия сельского, поселкового, городского головы в связи с досрочным прекращением его полномочий, сельский, поселковый, городской советы своего состава по предложению 1 трети депутатов от общего состава избирает секретаря. Скажите, кто у нас на сегодняшний день представитель сельского совета? Объясните, вы как юрист просто В данный момент на день На сегодняшний день должность писателя по секретаря голосования депутатов, что освободили занимаемой должности. і полномочия секретаря були пристановлены досрочно, значит, тогда могут депутаты подать подання, в котором показать кандидатуру, подання в соответствии закону, законом оформленное подано, значит, на сьогоднішній день. Есть основания провести закрытое голосование. Данное голосование по вопросу назначения секретаря. Вы не ответили на мой конкретно поставленный вопрос. Кто сегодня, на сегодняшний бакал, день является бакал, председателем бакал. Фонтанского сельского совета? Бакал. А если линия отморщена, председатель снятия его полномочия, он, он, отстранен, он отстранен, но его полномочия не прекращены. На каком основании, где заявление уложено, чтобы вы видели? После этого он был установлен. Мужчина, который на меры пресечения, ответил, что сегодняшний день мы все равно основу следователя отстранен от исполнения обязанностей сельского договора. Но полномочия его не совершены досрочно. Ну, Они не прекращены. В, а, в, в том, что в с... в милиция, в том, Ни милиция, ни прокуратура не, не, не может остановить полномочия избранного а, человека. Он Здесь он идет права. нарушение согласно закону. Я сегодня уже звонил и говорю, что, ребята, вы нарушаете. при чем тут молчан? Про секретаря сейчас разговор идет. Вы прослушайте, кто представляет кандидатуру. Сейчас представили Против суда, согласно статьи закона. Почему вот не выкондировала? Да, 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 да. Если снять полномочия, то Я еще раз зачитываю статью. Да. Еще раз, вы очень правильно прочитали, пункт акцент еще тут будет. При освобождении от должности секретаря совета. В случае отсутствия текстового угла в данном случае он отсутствует. Запитается. Э, с досрочным читаете так. прекращением. Это одно предложение. Это, это одно да. предложение, оно И через... Не разрывается предложение. Послушайте, на сегодняшний день, как объяснила Леонид Альянович, Виктор Александрович временно отстранен от исполнения своих должностных обязанностей. Так уже отсутствует, Поэтом, нет, это с... он отсутствует. я

Одно себя. У нас тогда Балов исполнял обязанности молчина, потому что по вашим словам он не прекращены его ополномочий, понимаете? То есть это уже логики ваши дальше следуют. Есть понятие, есть понятие законодательства по местному самоуправлению, есть волново-проссуальное законодательство извините, если вы понятие о законодательстве местного самоуправления, которое гласит о невмешательстве районных властей